В редакции журнала «Сердолик» работа буквально кипит. До 25 октября нужно успеть сверстать новый выпуск. Это будет шестой номер Блаковского глянцевого журнала для всей семьи. Это первое подобное издание в Блакове. А появился печатный «Сердолик» благодаря Ольге Пранович. У нее давно есть свой талисман – камень «Сердолик». В минувшем году пришла идея создать семейный оберег, да щедро делиться им с блаковцами. Так и появился красивый, яркий, а главное – душевный журнал «Сердолик». Здесь для себя полезные найдут абсолютно все и мамочки, и папочки. Кстати, для папочек здесь есть чудесная страничка ⁇ Мужская территория ⁇ где мы рассказываем папам, как стать настоящими мужчинами. И советы для мамочек, советы наших специалистов по воспитанию, по образованию детей. В журнале «Сердолик» нет криминальной хроники и официальных новостей. Этого в нашей жизни и так достаточно, говорит хозяйка «Солнечного камня» и журнала. Зато ценные советы на все случаи и времена здесь на каждой странице. А самое главное, их дают не интернетные знатоки, а наши местные специалисты. Читатель узнает полезную информацию, как говорится, из первых уст. В таком журнале будут настоящие наши родные специалисты давать рекомендации нашим балаковским мамочкам. И балаковские мамочки не просто могут прочитать, а могут обратиться, позвонить по этому телефону, прийти к ним, посоветоваться. Эти специалисты могут приехать к ним на дом. Одна из полезных страничек в журнале «Сердолик» о социальных программах, которые реализуются в Балакове. Причем это не сухая информация. Здесь комментарии и объяснения. Чем не семейная консультация? Причем прямо на дому. Вот и в свежем номере «Сердолика» читателей ждет немало увлекательного и нужного. Директор Блаковского бизнес-инкубатора Игорь Файзе журнал своего резидента читает от корки до корки. Говорит, гордимся, что у нас есть теперь даже свой сердолик. Очень приятно, что в Блаков появился такой журнал. Да? То есть э позиционирует журнал как семейный, да, а семейные ценности и семья, это считаю, как бы главное, да, в нашей жизни. Мы будем стараться радовать, удивлять и вдохновлять наших читателей, говорит редактор журнала Ольга Пранович. Недаром символ издания – камень абсолютного счастья. Приобрести его просто. Семейный оберег предлагают в торговой сети «Милена», а также в киосках печатных изданий.